себе построил под землей из бочки дачу. Там же Ваньку Квасарев прокопал себе на сдачу. Изначально была яма. В нее бочку погрузил, топку в яме приспособил, крыши бани я зашил. Спрятал дачу от варю. Все внутри я обустроил. Свет, кровать, всего за день. Дом я с банькой построил. Варю с баньки каждый день. Так и домик я топлю. Дама в метку приезжайте. Ну а я пока посплю.